Помимо того, что чем больше глазури, тем больше на... Классно. Добрый день. Здравствуйте. Как нужно выбирать замороженную рыбу? Чтобы узнать все самые важные правила, мы пришли в гости в ресторан «Федя Дичь» к его шеф-повару Сергею Ярошенко. Как видите, Сергей использует в ресторане именно замороженную рыбу, потому что нет ничего плохого, есть только самое хорошее. Более того, есть виды рыб, которые не могут быть доставлены охлажденными к столу, тем более круглогодично. Почему? Поскольку очень короткий сезон вылова и длинная логистика. Как правильно должна быть заморожена рыба, чтобы потом из нее можно было бы сделать качественную, хорошую, вкусную еду? Правильно замороженная рыба – это выловленная свежая, охлажденная до 0 градусов и потом переложенная в минус 40 на шоковую заморозку. Это самая верная технология. Таким образом, оттаянная и приготовленная рыба, она не будет пахнуть вот это вот, есть такой специфический запах. Это не из-за того, что она плохая, это из-за того, что технология нарушена при вылове и заморозке. Ежели она сделана правильным способом, охлаждена до 0, переложена в минус 40, потом впоследствии оттаяна при плюс 4, запекаться и жариться, она будет совершенно нормальной. Как правильно размораживать рыбу? Плюс 4 градуса и сколько? Часов 8. Часов 8. 8 часов при плюс 4 градусах. Быть проще, это верхняя полка холодильника. Почему неправильно, например, когда выловили, сразу заморозкой кидать? Почему надо охлаждать до 0? Охлаждать до 0 нужно для того, чтобы лишняя влага, которая впоследствии при оттайке будет рвать волокно, рвать кожу, уводить весь вкус и запах. Она должна стечь, запах должен выветриться, чрезмерно морской и охлажденная рыба до 0, подсохшая, должна быть заложена в минус 40. Здесь, как видите, 3 разных рыбы. Одна рыба с головой, целая. Вторая рыба филе. Третья рыба без головы, но не потрошенная. Просто отрублена голова. Это нерка, это муксун, а это треска. Почему и страшно ли это, что вот у этой рыбы нету практически хвоста и верхнего плавника? Что это значит? Это значит, что они отломались. Отломались. Ну и перекидывали в мешках с места на место. Страшного в этом нет ничего, поскольку рыба сейчас на рынке достаточно продукт новый. Сум, Нельма, ей, дай бог, года 3. Рыба. Это сибирская, да. Очень короткий срок для того, чтобы наладить логистику и упаковку, поэтому страшного ничего в нем нету. Самое страшное, что в нем может быть, на что стоит обращать внимание, замороженный муксун, это если брюхо желтое, значит все. Муксун старый, около кости ткань будет горчить, это точно совершенно. Как можно, например, по тушке определить, хорошее ли внутри мясо, правильно ли оно замороженное или нет? Ну, он должен быть ровный, без всяких мятин, без перегибов, без изгибов, поскольку это говорит о том, что правильно выдержали, отлежали и сразу заморозили каждого отдельно. Вот, не навалом, не брикетом, каждого отдельно. Допустим, это не сиговый, а просто какая-нибудь обычная морская рыба, да? Да. Вот если у нее будет отломан плавник и хвост, страшно? Ну, это не то чтобы страшно. Если рыба, та, которой добычей и производством которой занимается уже очень давно, и у нее вот такие вот признаки, это насторожило, говорит о том, что, возможно, она и перемороженная, лежала долго и перекидывалась с места на место тоже очень часто. Почему у нее отрезана голова? И нужно ли на это обращать внимание? Нет, она без головы поступает. Да. То есть это не говорит о том, что ей отрезали голову перед заморозкой, чтобы не подумать, чтобы скрыть что-то? Нет, нисколько. А вот мы забыли о чем сказать. Вот ты говоришь плюс 4 градуса, и как зависит время от веса рыбы? Как рассчитывать? Формулу я сейчас не скажу. Так, как надо узнать, когда она все, можно ее готовить? Ну, вот. Примерно это будет, скорее всего, 8 часов, 5 часов 12. Вот так. И мы дальше смотрим, чем меньше влаги после оттайки в посуде есть, тем правильнее она была заморожена. Вот здесь же видно, что здесь глазури ледяной не очень много, да? Нет, она сухая заморозка, и целиковую рыбу ее замораживают, скажем так, сухой заморозкой целиковой. Обратная история с филе. Филе трески. Да, филе, для того, чтобы сохранить покров и внутреннее мясо, на ней обычно делают глазурь.
по закону это сейчас, по-моему, 5%. Ага. Это чтобы она при оттайке весь покров был, сохранился и было возможно его использовать. На что обращать внимание при выборе филе? Не только же треска продается, а множество рыб продается в виде филе. Оно должно быть ровное, во-первых, как в струнку вытянутое. Глазури должно быть ровно 5%, не более, как положено. Но ты же не взвесишь эту глазурь? Ну, скажем, она визуально видна. Ага. Вот или вот, сантиметр или полтора. И глазурь должна быть ледяная, и ни в коем случае нельзя путать ее с наледью, как будто снегом присыпали. Такая история. Вот это вот говорит о том, что это было разморожено и допущено до момента оттайки, потом опять заморожено, либо замораживалось неправильно, было медленное намораживание, и ровно вот у каждой ткани, мясо, рыба, апельсин, есть такие вот волокна, да? И вот на этих волокнах она при хорошем минусе колом замерзает, при плохом минусе у нее такая наледь в виде снега потихоньку намерзает. При размерзании это все вытечет. И еще будет сильнее рвать. Нет, волокно порвет и вытечет просто. Если это было заморожено неправильно. При правильной заморозке и правильной оттайке ничего с продуктом абсолютно не происходит. Еще вот какой вопрос. Часто на рынках, да и в магазинах тоже, продается не замороженная рыба и не охлажденная, а размороженная рыба. Часто под видом охлажденная рыба. На что обращать внимание, когда видишь такую рыбу? Первое, нужно спросить у продавца, что это. Это размороженное или это свежее. И тут дальше два пути. Если он скажет, что это свежак-свежак, обращаем внимание, что у свежей рыбы ясный прозрачный глаз, абсолютно свежие нетронутые плавники. У свежей рыбы, условно говоря, так на два пальца, когда положить, она будет ровная, она не будет обвисать. Если он говорит, что, ребята, это я оттаял утром для вас, вы пришли и забрали, ну, тут зависит от того, ну, это уже все на совести продавца. На мой взгляд, продавцу на рынке лучше не скрывать, что она заморожена. И, соответственно, у размороженной рыбы глаз будет неясным. Но он не будет впалый, он не будет выпеченный, он не будет ясный, он будет мутный. Видно будет, что рыба это уже будет кое-что повидала. Да, и немало. Правила по выбору замороженной рыбы. Вкратце. Правильно прошедшая обработку перед заморозкой рыба, то есть отлежавшаяся до нуля охлажденная, потом переложенная в минус 40, ровно одним слоем замороженная, в хорошем, правильно упакованная, доставленная, в принципе, от свежей не будет сильно отличаться. Есть только небольшие вмятины. Да. Ну, это при оттайке. При оттайке, да. И вот еще один аргумент в пользу того, что не надо бояться замороженной рыбы. Например, знаменитые чилийские сибас и черная треска поступают в Россию, опять-таки, в замороженной рыбе. В глубокой заморозке. Глубокой заморозке. И никого из поваров, посетителей это нисколько не смущает. Самых дорогих ресторанов. Да, причем и из этой замороженной рыбы блюдо в ресторане сейчас стоит там, за 2000 выходит цена. Порция, да. Никого это не смущает, все нормально. Все будет нормально. Пока. В отношении Муксуна, Нерки, Чевычи